зачем людям что-то изобретать? Чтобы, ну, там, если робот, есть разные роботы, их тоже изобретают. Я бы сделала такого робота, который делает все за тебя, кроме рук. Либо деньги, либо колесо. Колесо. Но за нас все делал, пылесосил, ну, делал уроки за это. То, что мы не любим, и то, что мы любим, чтобы делали. Мойщик окон, если ты живешь в небоскребе, на самом высоком этаже. Изобретатели нужны для того, чтобы что-то выстраивать, там, например, машину, если ты не можешь идти. Я бы изобрел к машину, которая будет из речки перетаскивать воду по верху над всеми домами и прям в колодец. Скорее всего, камера. Блин, такое же телевидение снимать. Снимать влоги. Я думаю, что робот, который без головы, чтобы можно находиться было сразу в двух местах. А я бы хотел бы устроить машину, которая дает лимонад. В жаркий день пить хочется. Вот эта машина будет давать лимонад. Придумано, но не сделано. Либо машина времени, либо... Машина времени не бывает. Ну, а если ее изобрести? Робота, которая все может делать. Все при все. Роботы, которые сами могут двигаться и спиливать дерево, ведь это очень опасная работа. Если вы делаете что-нибудь сами, то надо сначала нарисовать чертеж. Если машина разогнаться сколько-то там тысяч миль в час, то она может, в принципе, и сделать. Че? Переместиться назад или вперед во времени. И еще у некоторых есть такой робот, который всем помогает. Я бы изобрел робота, который все бы за нас делал. А я бы изобрела робота как человек, он цветом как человек, все как человек, только у него была работа тоже, только он ездил сам, все делал сам, и он зарабатывал очень много денег. Камера, потому что она, например, если какое-то преступление кто-то совершил, то это всегда можно по камере. Даже если там все равно же улика на камере останется. Сюда портал помещу и прямо к вещам, и прямо к своим вещам. Нет, это денег на билет в самолет. Хоп, и вот ты уже в другой стране. То, что мы любим, пусть он не делает. То, что мы не любим, пусть делает. Каждый новенький ребенок вылезает из пеленок и теряется повсюду, и находится везде. Он всегда куда-то учится, он ужасно огорчится, если что-нибудь на свете вдруг случится.